Всем привет! Сегодня посмотрим Нива стандартная на УАЗовских колесах против Jeep Cherokee 4,2 литра на автомате. Посмотрим. Jeep Cherokee с лебедочкой. Нива сток, УАЗовские колеса. Да, там микроколесики, посмотри, блин, это сейчас будет прикольно. Иди садись. Ну что, ты готов наказанным быть? Вот вас делать буду, блядь. Нашлёшь, блядь. Ты готов, на? Гагарин, ты готов. Пошел! Первое препятствие. Давай! Чик, Нива. Не зашел. Давай назад. Джип. Ебать. Залетел. О, ебать. Ебать. Залетел. Джип залетает. Нива разгон издалека. Давай. Чик. Нахуя он газ отпускает наверху? Нива. Оп, не зашел. Ну, давай, газу больше. Зашел. Джип.
А, туда? Да. Ну, бля, сейчас сделаем. А вот. А? Вот же, да, там въезд уже будет. Бля, слушай, мотор пиздец как вручает. Вот он, ёпта, а я там всегда номер нахуй. Пиздец, вообще в отвесную стену заезжали. Ну, хуй. Хуей, да? Ну двигатель, да, пиздец, как влияет. Ну да, мощность не терять. Разгоны давал, ну потому что мотора не хватает, он, блядь, там на второй он хуярит быстренько первую и маловато, блядь, просто дави. Ров небольшой. Чик. Коля, Нива. Ров, ёб твою мать, все на. Легко. Дубль два. Хуй знает как. Ты близко к дереву не поехал. Ты вот здесь поехал. Попробуй поближе к дереву, может. Мне кажется, ты тут просто бы проехал, бля. Нет, когда не два колеса посадишь, уже хуй вылезешь. Ну два, да, но тут два-то не по... А, ну передом, да. Ой, ёпта. Все, главное, блядь, четкость движения. Красавчик. Главное, блядь, четкость, блядь. Красавчик. Я знаю. Давай больше не копать, подожди, на. Сейчас у нас все включено, да? Тогда нам надо вернуть колян и за него лебедь вперед. Не, хорош. Висим, не явно. Здесь выходим, ну, блядь. Качаемся. Выходим, нет? Из-за меня хотите сказать? Что у нас тут-то? А, здесь нормально, кстати. Здесь мы где-то стоим даже, блядь. Ну вот, начало, блядь, положено. Да, глушак в воде пердит. Подъезжай, тёшка. Подъезжай. Ну чё, ты можешь сказать что-нибудь по этому поводу? А? Соскочила, блядь. А? Огонь. Красавчик. Перегруз. Я обычно на пизделях иду. Зоны, смотри, проехали. Чё такое? Обговнили его. А кто ты говорил, что за лебед, за мост не надо? Сопля, сколько дырка смотрит. Смотри, она сразу не отлетит. Слышь, складку. Она в сторону не посечет. Да. Включи, там скорость какие-нибудь. Тормоза скинь. Ты с
корпус. Давай, блядь, а то я не слышу. Нет, может. Ну ты можешь тоже вперед поехать? Нет. Ебать, ты, блядь. Пиздец, он помил. На тормоза нажми, держи тормоз. Все, стой. Отвалился, блядь, крюк. Ну я и говорю, блядь, все хуйня. Надо за мост. Стой, подожди. Крюку пиздец. Ага. Заебись. Че, Саров, ну? Че вон за дерево, нахуй? Че бы ему машину оторвали, слышишь? Вон, за мост, блядь, ебать не надо. Давай за дерево лучше, за дерево. Ну-ка покажи-ка свой пультик, блядь. Нельзя оставлять, блядь, сматывать нету. Ну не это самое. Страхуй нету. Нет. Или прям. Дистанционного управления, тросик, лебедки. В натяг нужно, Антох, всегда, бля. Ебать, блядь, не убило бы никого этим тросом. Коля, отойди в пизду. Охуеть, он натянут, блядь. Трос может лопнуть, нет? Может, а что там стоишь тогда, блядь? Заебись, выехал. Выезжай уже до конца. Куда там будешь дерево? Еще, еще. Чик. Есть. Вот и выехал джип. 1-0. Не-не, 1-1 получается. Все кучи заехал. Мы не заехали. Ну вот так вот, сами все видели. Нива катастрофически мощности не хватило. В горку видели, еле заезжает. Заезжает, ну заезжает кое-как. Джип залетает. Все, там все объехали, все проехали полностью. По внедорожью Нива все проезжает спокойно. 31-е колеса у того стояли. Джип вот застряли. Кое-как залебедились, лебедка была, выехали. Ну, в общем, у нас 1-1. Будем смотреть, как дальше будет. Будем пробовать. Всем спасибо. Пока.